Всем привет, меня зовут Никитина Наталья Владимировна, я врач-пульмонолог, и сегодня я вам озвучу 3 основные ошибки при лечении кашля. Первое – это применение противокашлевых препаратов для лечения кашля, для подавления кашлевого рефлекса. Второе – лечение кашля антибиотиками. И третье – применение муколитических препаратов и отхаркивающих препаратов для лечения сухого кашля. Будьте здоровы, берегите себя и не забудьте подписываться на мою страничку. У меня много полезной и интересной информации.